Ми вітання у складній під час буремні часи часто доводиться шукати той острівець спокою, який би нагадав нам про вічні цінності, про те, що робить людину людиною. І різдво це, мабуть, найкращий привід для того, аби згадати, аби повернутися до витоків і подивитися у своє серце, чи є там милосердя, чи є там терпіння, чи є там. Бог у будь-якому з тих розумінь, що ми можемо надати цьому слову. Отже, з гостем сьогоднішньої студії, з гостем програми Запорізький вектор з Владикою Лукою, архієпископом Запорізьким і Мельтопольським будемо говорити протягом наступних 30 хвилин. Втім, перед тим як почати нашу розмову, я пропоную подивитися сюжет. Мало хто знає, що Різдво це не винятково традиція християн. Мотиви Різдва були у всіх релігіях світу. Кожне вірування мало легенду про непорочне зачаття і народження Сина Божого. За біблійними переказами, 2014 років тому Йосип та Марія заховалися у Хліву, щоб переночувати. Саме там і народився Ісус Христос. Віфліємська зірка сповістила яскравим сяєвом про цю подію. До речі, назва віфлієм означає дім хліба, він символізує благополуччя. А ім'я Ісус означає Життя є спасіння. Його прихід ознаменував спасіння людського роду, адже він прийшов для того, щоб отримати прощення первородного гріха. Різдво вперше почали святкувати ще у 353 році. А підтвердження про загальне святкування цього дня знайшли у Римських кодексах 438 року. Заслуга запровадження Різдва на теренах Східної Європи належить Йоанну Златоусту. Ще за часів хрещення Київської Русі було запозичено багато істинних на думку церкви традицій, які благополучно перекочували у наш побут. Традиції святкування Різдва надзвичайно різноманітні. Вони змінюються із заходу на схід та з півночі на південь, а ще залежно від рівня урбанізації. У сільській місцевості, ближче до домашнього господарства, збереглися ще давні традиції. А ось у місті, де все модернізувалося, піддалося ринковій економіці, змінилося. Цього дня усі вітаються. Христос народився. На що потрібно відповісти? Славімо Його! Це привітання лунає в барах, ресторанах, громадському транспорті, навіть у чергах до магазину. Обов'язково встановлюють новорічну ялинку і різдвяний діду. А навколо звучить коляда. Традиція колядувати має безліч різноманітних родзинок. Наприклад, перших колядників просять сісти на поріг після колядування, щоб в хаті все добре велося і обов'язково вгощають їх солодким. Вот же еще раз представляю людину у этой студии, Владыка Лукархи, епископ Запорожский Мальтопольский. Мои вам витания. Владико, збираємося традиційно на запорізькому вектору для того, аби нагадати про дух Різдва. І мені здається, що можливо завдяки нашим зусиллям, можливо, завдяки е, зусиллям е, усіх тих небайдужих, все ж таки духовність у Запорізькому регіоні починає підвищуватися. Ми все частіше починаємо згадувати про вічні цінності. Ваша думка як думка людини, що працює з людьми, яка з ними спілкується і у формальному розмові. И у неформального понимания. Че так оно и есть на Добрый день. Я хотел бы сделать маленькую такую поправочку. И вот действительно, наблюдая, общаясь с людьми, и наблюдая за людьми, за теми процессами, которые у нас происходят, вот все-таки уровень духовности у нас повышается. И мы говорим даже не о Рождестве, а о Рождестве Христовом. Вот то, что было, например, сейчас очень много взглядов обращены к Европе. Но у меня возникает вопрос, а какой Европе? К Европе христианской, которая сохранила, сохраняла эти христианские ценности, где хранятся очень много святынь общехристианских, к которым мы ездим, поклоняемся, молимся перед которыми, или к Европе современной, которая забывает Христа. В некоторых странах уже не говорят с Рождеством даже. Раньше говорили с Рождеством Христовым, потом пошла эволюция Рождеством, потом стали с праздником. Например, в одном из городов Германии вообще уже запретили Рождество как праздник. И там, видите ли, очень большая диаспора мусульман. И поэтому, чтобы не оскорблять их чувства, вообще Рождество 25 декабря для них это рабочий день. В Бельгии запретили выставлять уже елку, символ Рождества, потому что, опять же, есть другие веры, и чтобы их не оскорблять. Но у нас, слава Богу, мы еще сохраняем, и мы вот проехать даже по городу с Рождеством Христовым. Вот очень отрадно и приятно это наблюдать хотя бы во внешней стороне. Конечно же, наши простые люди все-таки Рождество Христово еще помнят. Но все равно я вот могу отметить, что все-таки для нас это сделать подарок на Рождество, сделать какой-то, как, как, стол накрыть. Часто вот задают у меня вопросы, такое впечатление, что я закончил кулинарный, кулинарный. институт, да. Или кулинарный техникум, как это было в советское время, очень популярно это, Юморецкого, Хазанова. Вот. Ну, а меньше спрашивают, О суті этого праздника, тому мені бы хотілося сьогодні з вами поговорити о суті того празника. От значенні символізм это громадный символізм в этом празднике. праздни. Владико я неодноразово казала про те, що. З розвитком ринкової економіки у нас змінюється ставлення. Можливо, саме через те у вас і запитують про те, що готувати на стіл, да. і забувають про те, що має бути всередині. Може бути таке, що саме ринкова економіка нас змушує забувати про духовну складову свята? Ну, може бути, ринкові, ринкові відносини угу. якраз у нас. формируются со временем, и все, что не происходит в жизни человека, происходит по воле Божьей. Но мы меняемся. И вот как раз если перейти к символизму Рождества, посмотрите, когда в мир приходит Христос зимой. Что это, о чем это говорит? Это говорит о том, вот даже в этом символе есть проявление, что души были, сердца их были холодны. И в народ был холоден, хотя ожидал Мессию. Дни Стоит. самые короткие, но уже меняются дни, но э, к лету. Так и вот Спаситель дольше. показывает даже своим пришествием, Он пришел растопить наши сердца и сменить на ночь, э, не ночь не, на да. день. Вот даже приходит ночью. И лишь только некоторые звезды мерцают. Посмотрите. У нас вроде бы нигде нет... Есть свет веры еще. Но здесь Господь символизирует уже второе пришествие. Души будут холодны. Мы читаем у святых отцов в предании церкви. И лишь только единичные будут, так скажем, островки веры. Это как звезды на небе. И вот в этом, даже в этом... Господь говорит уже и о втором своем прошествии, в Рождестве Христовом. Идут волхвы. Кто были волхвы? Это были ученые, философы, астрологи. Некоторые, кстати, сейчас оправдывают гадания. Посмотрите, а волхвы, кем они были? Они же были астрологами, они же гадали. И поэтому сейчас на Рождество очень хорошо гадать. Ну, а возил и завжди на Арис Дво. Но это, как раз вот здесь вот ошибка. Это сейчас насаждается эта идея о том, что ворожили. Были, но это было настолько единичное. Вот я сейчас читаю Назар 100 доля угу. Тараса Шевченко. А что там? Как раз первый день Рождества. Гуляние народное, негодание. Народ гуляет. Народ веселится, народ радуется. И, кстати, вот фактически-то в первом акте, как описывается, какой был стол. Это если вы, вы планировали какие-то, что можно будет готовить. Вот там все, вот э, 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 как она, хозяйка, э, перечисляет. То приготовила, то приготовила, то ничего не забыла. Нет, ничего не забыла. Вот поэтому вот как раз и Тарас Григорьевич показывает, что на Рождество можно ставить. Даже вот в этом подсказка для нас. Тобто, взагалі, потрібно повертатися все більше до витоків, до Конечно. того, з чого все почалося. Конечно. Ви зачепили тему Європи, і ви ж знаєте, де що в християнство в Європу було ну мало такий дуже складний шлях, і тим не менше, чого ми так дивимося туди. Чого ми з свій погляд повертаємо на Європу і кажемо про те, що ось там воно було закладено, ось там воно було створено і ось так от ми його перейняли нам сюди, на Україну? Ви знаєте, я от, як е, би, мені дуже боляче, от чому ми дивимося, молоді, більше 70% хотілося б поїхати в Європу. От які цінності, вони кажуть, але цінності там були християнські, а сейчас делай все, що хочеш. Я просто даже в рамках передачи не могу, недавно узнал такие вещи, которые, ну, волосы бомб встает. В Швеции там кое-что ну, просто уже нет рамок приличия. Пожалуйста, это делайте, это не запрещено. В Европе мы, например, я говорю о том, что очень яркий пример. Как развито волонтерство. У нас этого нет. Истоки всей цивилизации европейской, христианской. Но сейчас об этом забывают. И вот я хотел бы вернуться опять же к тем, например, э, волхвам. В день Рождества. Волхвы шли от гадания, шли ко Христу. А сейчас пытаются от гаданий... вид Христа, від Христа до, до гаданий. И вот очень отрадно, как называется наша передача? Запорожский войск. вектор. Вот вектор... Это та, стрел, та сила, которая или э, суммарная э, с, сумма сил, э, которая указывает направление движения. И вот очень интересно, Запорожский вектор. Здесь можно посмотреть с двух сторон. Мы можем, куда мы его направим и куда он пойдет, и в то же время Запорожье указывает путь. Почему? Для нас э, основы демократического государства. Где? Запорожская Сич, борьба за православие, защита православия. Кто? Казаки. Вот, вот наше промышленное развитие региона, один из самых мощных развитых промышленных регионов в Украине. Это тоже Запорожье. И вот здесь вот очень отрадно, что наша передача и выступает еще и патриотом своей земли за э, вот эти ценности которые мы должны сохранять и ни в коем случае мы должны взять у них как опять же Тарас Леваджов говорит берите хорошее но из своего не, не цурайтесь. вот почему-то у нас сейчас мы свое стали цураться, нам почему-то наше не очень приличное а мы можем взять э, думаем что возьмем что-то другое но та свобода которая э, вся дозволенность ведь это не есть свобода это всего лишь проявление э, не несвободы как раз. Человек становится рабом своих грехов, рабом своих страстей. И он думает, что если он может удовлетворять эти страсти, он добивается этим свободы. Наоборот, он порабощает себя все больше и больше. То есть не дивиться ані на право, а не на лево, лучше подивиться в середину, в сюда, в то, что есть в души. внутри своего сердца, конечно же. И опять же Христос говорит, вот пещера, символ Рождества, пещера. Тут тоже можно как посмотреть. Христос для нас показывает высочайшее смирение. Мессия, спаситель мира, царь Нет. славы воспевает церковь. Как он приходит в царском дворце? Не в хлебу. Со славой встречает весь народ, ликует? Нет. В пещере смиряется. Угу. А у нас? Есть ли у нас такое смирение? И кто приносит ему поклонение? Первые простые люди, пастухи. И вот поэтому как раз и каждому из нас нужно тоже задуматься, а готов ли я принести свое сердце ко Христу, готов ли я прийти к Нему поклониться? Или моя гордыня мне не позволяет этого сделать? И вот когда человек научится смиряться перед своим близким, перед Богом, и тогда он не будет искать, где лучше. Он будет сам вокруг себя А цю красу, красоту, щастя, то радость краще там, де я буду, да я тварин своєї щастя. Владику маємо зробити невеличку перерву на сюжет. Те про що ви говорите, про те, що потрібно змиритися з власними гріхами, да, їх примирити з собою для того, аби відкрити серце і подарувати щастя. Іншим і стати щасливим для себе, да стати щасливим самому. Громадська організація Запорізький вектор перед новорічними святами завітала до одного з дитячих будинків Запоріжжя для того, аби подарувати щастя. Ми на власні очі бачили, як завдяки підтримці лише, хоча б однієї людини, всі навкруги стають щасливішими. Напередодні зимових свят до запорізького обласного будинку дитини сонечко завітали ангели за підтримки громадської організації Запорізький вектор. Волонтерська група Енджелс подарувала вихованцям дитячого будинку новорічне диво. Актова зала зібрала купу малечі та їхніх вихователів для святкової вистави. Запорізький вектор та меценат Олександр Богуслаєв впевнені, не можна у такі святкові дні залишати дітей без подарунків. Людей новогодних рождественских праздников общественная организация «Запорожский вектор» меценат Александр Вячеславович Бакуслаев не могли остаться в стороне. Приехали, поздравили деток вместе с нашими друзьями. Волонтерская группа «Энджелс» провели спектакль, вручили подарки. Все ради детей. У гості до маленьких глядачів завітало безліч казкових персонажів на чолі з Дідом Морозом. Разом із волонтерами діти стрибали, водили хороводи, відгадували загадки, співали та шукали мішоки з подарунками. Особливо весело малеча зустріла ляльковий театр і разом із казковим зайцем вирушила у незвичайну подорож. На сам кінець на дітей чекав ще один сюрприз. Звичайно ж, мішок із подарунками, вкрадений бабою ягою, був знайдений. І малюки, сидячи у діда Мороза на колінах та обіймаючи снігуроньку, читали їм вірші, за що й отримали приємні гостинці. Настроєння просто вот, Дітки радостные, веселе эмоции, колоссальные. Ми со Снегурочкой мчались очень довго деткам, до чтобы щоб приїхати подарить радость. Спасибо огромное Запорожскому вектору, який допомог наповнити мішок подарками і принести таку радость в детский дом «Солнышко». Два світи є у людини: один, який створив її, а інший який людина створює сама. Світ тепла і надії своєю діяльністю створюють благодійні громадські організації, завдячуючи їм на обличчях дітей сяяли посмішки, а приємні емоції підсилили гарні подарунки. Створений для малюків сонечка новорічний світ див і казок» – справу на вихованців дитячого будинку незабутні враження. Та й у дорослих залишилося безліч позитивних емоцій. Ми дуже раді, що у нас виявилися друзі. общественная организация «Запорожский вектор», меценат Александр Богуслаев, которые отозвались на нашу просьбу, изготовили прекрасные детские скамейки. Сейчас оказывают помощь по ремонту, по замене старых окон. Познакомили нас с волонтерами «Энджел», которые проводят замечательные праздники для наших детей. Ще одним подарунком до новорічних свят для будинку дитини Сонечко особисто від мецената Олександра Богослаєва, стало металопластикове вікно, що дозволить створити справжній затишок та подарує тепло. Адже працівники закладу неодноразово жалілися, що старі вікна часто пропускають протяги. Знову повернулася до студії і питання, яке мене особисто дуже бентежить. Запорізькі українські медіа завжди згадують про різдво 25 грудня. Це греко-католицька традиція, православна традиція, це все ж таки 6 січня. Що 7. правильніше, 7 січня, що правильніше? Uh, Ви знаєте, я би не хотіла вот так розділяти греко католицьке і католицьке Рождество. Ми повинні розуміти, що У нас есть церкви, православные церкви, которые 25 декабря тоже празднуют это, так скажем, по новому стилю. Вот здесь различие новый и старый стиль. Для нас важно символ Рождества. Вот ведь четкой даты мы не знаем, когда родился Христос. Мы знаем, что то есть, есть описание. И как рассуждают вот это рассуждение идут с 4 века. И фактически в 6 веке только утвердилась четкая дата Рождества Христова. Ведь Христос должен как Бог совершенный прожить полное количество лет. И фактически, значит, страдания Спасителя на кресте были в день его рождения и закончились в день его рождения. И вот отсюда мы приблизительно знаем дату смерти Христа. И так вот отсчитали и приняли 25 декабря. Как раз то, что я говорил уже, и зима, и, вот, и символизм даже в этом вот, богословский такой очень усматривается. И поэтому приняли такую дату. Ну, всем известно, это переход с Юлианского на Григорианский календарь. И часть дат просто механически взяли и перенесли. Вот григорианский календарь, по которому сейчас мы живем, он несовершенный. Церковь живет по юлианскому календарю. И поэтому фактически вот, э, правильные праздновать по 25 декабря, но по старому юлианскому календарю. А по-новому это сейчас 7 января. Но здесь, вот как раз поменялись просто э, переход, дата, дата вроде бы сохраняется. Число, угу. но не сохраняется в плане человеческого. И вот некоторые говорят, что ну а как же Новый год? Мы вот Рождество, это пост, там, и мы не можем себе позволить там, встретить достойный Новый год. Но достойно Новый год нужно встречать в храме Божьем. Мы в этот день молимся и благодарим Бога за то, что мы пережили ушедший год и просим Бога благословения на предстоящий год. Но вот так должно, так скажем, отмечаться этот Новый год. И человек должен понимать. И он не представляет, если ты даже сел за постный стол и поздравил своих близких с Новым годом, это календарь. Это веха в твоей земной жизни. А вот Рождество — это веха в твоей духовной жизни. И поэтому ты должен думать о Рождестве, о смысле этого праздника. Вот так вот, и поэтому я не хочу разделять католическое, православное Рождество. Ведь мы забываем о том, что всего лишь пять церквей вселенских, простите, поместных церквей из вселенского православия живут по старому календарю, в том числе и наша русская православная церковь. Зрозуміло, і знов ж таки ми з вами колись у цій студії говорили про ті свята, які більше почитають в Україні за кордоном, і про ті, які менше. Тоді ви сказали, що все ж таки великдень він більш притаманний для нашого регіону. Да. А різдво Христове для Заходу. Да. Сьогодні так само все залишається. Різдво найбільше свято Західного світу, а великдень нашого. Да, я с вами соглашусь. И мне так приходилось бывать в Европе и в канун Рождества, и в канун Пасхи. Но несравнима, несравнима вот та подготовка к Рождеству и подготовка к Пасхе. Вот действительно намного вот ярче празднуется Пасха. Почему так? Даже вот и западные богословы, они не знают. Невозможно найти ответ. Я пытался сам тоже поискать вот местных спрашивал кто живет в Европе коренных европейцев почему так не знает вот такая сложилась традиция вот так мы празднуем хотя в духовном смысле вот Рождество называют зимней Пасхой в Мир пришел Спаситель но все-таки Пасха это праздник торжество из торжеств мы называем праздников праздник И вот поэтому для для нас Пасха это Символ побіди, побіди сміді життя над смертю. От смерть повержена, смерть нет смерті, і вот от відкривається майбутнє. Зрозуміло, і про традиції знову ж таки багато хто нарікає на те, що в Україні традиції святкування Різдва Христова, церковні традиції змішалися з язичницькими чи з народними традиціями. Як ставиться до цього церква? Ну, церковь однозначно не согласна с, когда мы смешиваем грешное с праведным. Ведь человек должен сохранять свою праведность, чистоту своего сердца. И вот очень больно, когда средства массовой информации начинают говорить, что это были такие вот традиции у нашего народа. У нашего народа была одна традиция – славить Христа. Ведь даже те колядники, которые ходят по домивках о них-то их называют христославы. Вот Сын сейчас. Божий придут, народился. Да. Христа придут славить. Но у нас сейчас это, ой, а, мне больно слышать, как из уст одного лидера христианской конфессии: всех вас поздравляю со святой калядой. Ну, люди добрые. Если ты называешься, называешь себя христианином, то с какой святой каледой ты можешь поздравлять? Ну, даже вот сама каляда это были языческие. И калядки это было языческим. И пришествием в мир Христа, принятием православ... христианской веры нашим народам, вот эти традиции, мы их охристианизировали. То есть они стали уже нашими традициями хри... традициями христианскими. И вот поэтому-то как раз мы... вот такое множество колядок связано именно с прославлением рождения Христа. А какой глубокий смысл в этих колядках? Ведь не только мы радуемся, но и о страданиях Христа говорится, и о тех муках, и о том пути к крестному, которому ему придется прийти, и ради чего? Ради нашего спасения. И это радно, что дети это исполняют. Ставиться до этого, как до разваги, не можно? Ни в коем случае. Ни в коем случае. Мы должны радоваться, Ни в коем... не унывать, не отчаиваться, радоваться, но не забывать о смысле этого события. Дуже вам дякую за те, что вы до нас сегодня пришли. Вітаю зі святом. Ну ещё рано сказать, Христос родился. Уже ну, сочельник. Сачельник. Тут уже можно. Конечно. Мы уже исполнили трапаль кондак для Рождества. Уже мы уже радуемся. Топ-топ уже можно вибра. Уже первая звезда взошла. С Риздвом вас Христовым. Заимную по нашему, по запорожски. С нами Бог и есть и будет. Славімо його! Хай вам щастить нашим глядачам ще залишилося поставити спеціальне запитання. Назвіть ім'я людини, яка запровадила святкування Різдва. У Європі є три варіанти відповіді: це Йоган Хреститель, Йоган Златоуст чи Йоган Гутенберг. Знаєте правильну відповідь? Тоді за тими номерами телефонів, що ви бачите зараз на своїх екранах, зв'яжіться із нами у середу, з 12 до 2 години, і отримайте маленький, але приємний подарунок від громадської організації Запорізький Вектор на сьогодні. Це все зі святом усіх з Риздвом Христовим. Побачимося в ефірі.